Хочу вам показать такой уникальный автомобиль МАЗ с мотором ЕМЗ. И вот тут, чтобы поменять распредвал, надо нахуй распидорасить всю машину, блять. Вплоть до бампера, чтобы снять ебаный распредвал. Блять, Диман, как мы называем такие машины? Помойка ебаная. Блять, другого слова нету просто. Вон, пакет радиаторов, вся залупа, ебать. Ну просто пиздец.